И сегодня у меня необычный видеоролик, потому что я снимаю летсплей по Майнкрафту. И для кого-то это будет непривычно, для кого-то будет нормально. Ну и я буду играть на выживании. И если вам понравится этот видос, я начну рубрику «Строим дома». И поехали! Я появилась на дереве почему-то. Так. Блин, ударилась. Итак, ну что же, сначала нам нужно найти еду. Это самое необходимое, что мне нужно. Джунгли, господи. Мама, нет. Так. Тут никакой свинки и курочки не вижу. О, свинка! Только заговорила о свинках. Блин, свинка, прости. Так. Мне очень сильно нужна еда. Господи, какая же... Так, у меня есть 3 штучки сырой свининки. И, еще, наверное, нужно добыть. Так. Куда она убежала? Так, вот она. О, еще и курочка тут. Да уж. Иди сюда, господи, свинка. Мама, она меня троллит. Наконец-то. Тролл свинка. Иди сюда. Да уж. Вот. Все, теперь у меня есть 5 сырой свининки. 5 штучек. Курочку я, наверное, уже не буду убивать. Поэтому я пошла добывать дерево. Еда у меня есть. Ну да, тут половина надо порубать. Я, наверное, не буду вам это показывать, потому что это будет нудно. И поэтому я сейчас остановлю запись. Итак, я очень много ходила и добывала дерево. В общей сложности у меня получилось 2 стака разных деревьев, сосны и дубовой древесины. Сейчас мне нужно убить баранов, чтобы получить с них шерсть. Баран. Так, 1 кусочек шерсти получила. Так, вот еще баран. Есть я пока не хочу. В принципе, у меня еда есть, но мало. В дальнейшем ее будет больше, когда я построю себе дом. Все. Так. Где-то тут я пока шла, видела еще одного барана. Тут он где-то был. Окей. Так, надо все-таки его поискать. О, какао-бобы. Надо их собрать, чтобы получить семена. И вот это. Вот и все.
Ну, тут никого нет. Господи, хочу подняться на дерево, оно не дается. Ладно. Баран. Мне нужен последний баран, чтобы сделать себе кровать. Для начала нужно, наверное, верстак сделать. Не, мне нужны дубовые доски. Теперь мне нужен один верстак. Все. Верстак есть. Ну и на этом, наверное, я уже буду заканчивать свой летсплей. Ну и лайк поставь и улыбнись, и, конечно, подпишись. Всем пока! И если вам понравилось это видео и тут наберется 3 лайка, то тогда я сниму еще один летсплей по Майнкрафту. Всем пока!